хотела начать записывать видео без очков, чтобы смотреть, но солнце слепит, вообще не получается. И через гарнитуру, потому что я на пляже, здесь ветрено. Надеюсь, что ветер не помешает. Я очень хочу поделиться эмоциями от одного мероприятия, которое я посетила. В общем, в Гуа есть очень много каналов в Телеграме, вот, их легко найти, потому что здесь очень много русских живет, зимует и приезжает не по одному разу. И одно из них называется «Костер». Это группа в Телеграме канала, где написано, если у вас нет друзей или просто, в общем, вы любите костры, мы вот собираемся. Раз в неделю ребята организовывают костер. Туда просто можешь приехать, собственно, и поучаствовать в этом. Я хотела съездить, несколько раз там планировала, всегда там, точнее не всегда, очень часто бывает новая локация. Вот, скинули локацию, а начало мероприятия после 9, это уже очень темно, ну и дорога мне не знакома, и как раз в этот канал Telegram написал парень, что вот я поеду, скучно, могу девушку взять без байка. Я пишу, я, конечно, на байке, но с удовольствием бы присоединилась без байка, потому что незнакомая дорога. Вот, так я, собственно, сюда добралась, это в каком-то карьере, то есть это не на пляже уже, это съезжаешь куда-то. Очень интересное место для костра, вокруг есть на чем посидеть, факелы горят, какие-то стены разрисованные. Организаторы, ребята, ставят там импровизированный бар для тех, кто хочет выпить. Ну, для меня это неинтересно. Вот, колонку привозят, музыка, и в этот раз, почему я очень хотела, там было написано, что будут фаер-шоу, что придут фаерщики. Я люблю вот эти все интересные представления с огнем, но, честно говоря, я вообще не ожидала, насколько это было круто. Мы приехали чуть позже, вообще в Индии не стоит приезжать к назначенному времени, ничего не начинается вовремя, это так, чтобы не терять время и в ожидании, лучше приезжать попозже. Мы приехали, я просто решила снять костер, так прикольно, в костре, оказывается, сжигали кокосы засушенные, они горят. И просто начинают выступать фаерщики, это было настолько круто. Я таких приемов не видела с какими-то лентами, с мечами. В общем, видео сейчас добавлю, посмотрите. Это мощно, круто, причем энергетика, то есть ты сидишь в каком-то карьере, горит костер, они выступают, темно, музыка, дым, аромат вот этот. Это настолько непередаваемо круто. Мероприятие бесплатно, но где-то в каком-то процессе там организаторы сказали, что вот у нас есть такое как бы негласное правило, по 50 рупий скидываемся на керосин, но там действительно очень много нужно было керосина. Ну, я считаю, что это вообще мелочи, и на самом деле, вот, ни у кого вопросов не возникло. Вообще люди там собираются компании, которые уже там живут друг друга давно знают, приходят новые люди. В какой-то момент организатор сказала, давайте мы сейчас возьмем горящий факел, и каждый будет рассказывать о себе, представиться, откуда он, сколько лет и так далее. Мне было очень круто услышать, что большинство людей, там было всего пара человек, кто была первый раз, большинство из них там 4-5 раз, сезон, зимовка, кто-то живет. Кто-то пошутил, что у нас это было похоже на общество гуа-зависимых. Также разные возраста, ну, примерно от 27 до... Самый старший был участник где-то 50 с чем-то. Было очень круто, что реально разная география, там как столицы, так и Сибирь, и север. И что интересно, то, что люди совершенно разные. То есть для меня это такое мероприятие, типа как самостоятельные путешественники, ни разу. Там были пара человек, которые только приехали. Были люди, которые сказали, мы лютые пакетники. И они вступили в этот телеграм-канал, нашли этот костер, приехали, и это так здорово. И посыл там, что мы в чудесном волшебном месте, нужно дружить, общаться, заряжаться позитивом и так далее. Самое интересное, что это мероприятие было в зеркальную дату, вот было, что 02.02.2020. И мне кажется, это потрясающе здорово, вот такую сильную дату, да, с точки зрения нумерологии, там всех остальных штук. Еще то, что я вот была в обществе таких людей, где был костер, это невероятно. И какой вывод сделала, смотря на этих людей? Вообще в Гуа таких людей много, когда заходишь на концерты или вот этих фаерщиков. Людей, которые занимаются своим делом, их видно по глазам. Для них это не работа. То есть фаерщики пришли туда бесплатно, им никто за это не платил. Они просто пришли и кайфовали там. Они были, и вот там был один парень, он не признается, как его зовут, Кирпич, он настолько органично смотрится, как будто бы огонь для него, он его не боится. И ты на него смотришь, вообще не существует больше ничего. И это так круто, и кажется, и вот что, заниматься огнем, и что. Но мне кажется, когда ты находишь дело своей вот жизни, души, ты найдешь способы, как зарабатывать
вообще им платят на мероприятиях много, здесь на съемках, фильмах и всякие фотосъемки их приглашают. Плюс у него своя школа, реально, мне очень захотелось, я поняла, что я не боюсь огня, и я бы очень хотела научиться. У него своя школа, он этому учит. То есть, мне кажется, человек, если занимается своим делом, хоть игрой на губной гармошке, если вот он реально от этого кайфует, он найдет способы, как на этом деньги получать. Вопрос, конечно, как это найти, это очень сложно, но таких людей очень видно. Они, когда по факту работают, они не работают, они кайфуют, у них такой огонь в глазах. Я, если честно, загорелась и в прямом и переносном смысле, и всем, и в том числе себе желаю вот такое дело найти, потому что, мне кажется, мы в этой жизни для того, чтобы делать что-то доброе и хорошее, а доброе и хорошее мы сможем делать только когда это дело нашей жизни, а не когда это ради там зарплаты или ради того, чтобы выжить и так далее. В общем, всем желаю найти свое дело и посмотрите. Конечно, видео вообще не передает, но просто посмотрите обрывки, которые я наснимала. Это было бомбически круто. Нифига. Ну да, блин, интересно, больно. Так, к нам не подходи. Целоваться полезет. Исходя из музыки, здесь должны хуярить огнеметы, если что. Ага. Можем подлить кокосового масла, короче. Я сам боюсь. За людей.